Demek hürmetli tamoşabiller biz yolumuz devam edip, bana biz kuzagen manzilimizge yetip geldik. Hazır biz Zomin tumanidagi 5 blok kışlağa karşılı Qoplonota ziyoratgohiga yetib keldik. Bizni mana eshingizda kutib olishdi. Ancha balandlikda. Avvalambor assalomu alaykum ota. Va alaykum assalom, xush ko'rdik. Biz Zo'rtv kanalidan Sirli O'zbekiston ko'rsatuvidan tashrif buyurdik. Maqsadimiz shunday ajoyib ziyoratgohlarimizni, qadam joylarimizni bilmaganlarga ko'rsatish. Rahmat. Endi mana shu qadam joy to'g'risida bizga ozgina ma'lumot bersangiz. Bu Zomin tumani Jizzax viloyati ziyoratgohlarining ichida 44 ta mi 46 ta avliyoni ziyoratgohida Qoplonota ziyoratgohi ham bor. Manbalarda aytilishicha Muhammad alayhissalom payg'ambarimiz sahobalaridan 15-20 otliq bizni O'rta Osiyoni arablar Movaraun Nahr deydi ekan. O'rta Osiyo Amudoriya sirdari Jayhun Sayhun. Shu tomonlarda Turkiston tomonlarda islom kelmasdan ota bobomiz otashparast bo'lgan deydi. Darbush deydi. Shularni islomga kirgizish yana qahqaha degan bir zolim podshoh bor ekan. Shuni bartaraf qilganlar deb Hazrati Ali Karramolloh vajohiga aytib, boyagi xudo sherim degan zulfor qilich bergan, termasa 70 gaz, qillariga solsa 7 gaz. Yo Ali 15-20 otliqni olib, Hasan Husan nevaralarini olib, shu Movaraun Nahr O'rta Osiyo Turkiston tomonlarga borib, otashparast, ya'ni qahqaha degan podshohni bartaraf qilganlar jo'natadi. Yo'llari shu yerdan tushib, mana Shahriston tumani bor, bizga qo'shni tuman 38 km, Qaqana qalasi Mixtiver degan joylar bor. Şu yerlerde, şu yerlerden şunday ötüyetken de bu kişi isimleri Ahmet. Topkan atıcı taşotar polvolları buladı. Yaşları anca 60-70'lerde borgan bölüp sağlıkları bulma. Ya Ali, benim sağlığım bulmaya kaldı. Sağlansam boraman. Bulmasa tuprağım şehirden mi kaldım deyip kalıp tuprağa tayammım kılıp su çayın, taharat alayın dese su yok. Nala kılıp hastalanıp ağır bulup durgallarda bu çöpon bu algıda nümayga cöyge kip kaladı. O kişi çöpon bulan ışıkıp ima işara kılıp geflaşıp o'zini qandaydir bayonlab kalma qaytarib islomni qabul qilib qarang u cho'pon. Haligi joyda islomni qabul qilib ular hangomalashib turgan vaqtida jo hollari tang bo'lib suv yo'q. Suvsiz bizlar nima qilib yo Allohim bu yerda suv yo'q deb xasta bo'lib qoldim deb nola qilganlarda nayzangni toshga ur degan g'oyibdan ovoz keldi deydi. Nayzalarini urganda shu buloq suvi chiqqan mana hozir ko'rasizda. Buloq suvi bor. Qilich bir rivoyatda qilichingni ur, bir rivoyatda nayzangni ur degan nayzalarni urganda suv chiqqan. Bu suvga tahorat olib, suv ichib, ikki rakat namoz o'qib, joy namozda bu kishi vafot etadi. Haligi joyda osmondan farishta maloyikalar tushib, oq kiyimda bu kishini yuvib tarab, janozasini o'qib, qabrga qo'yib, bu holatni parda ko'tarilib, oliga Alloh cho'ponga ko'rsatadi. Cho'pon bu holatni ko'rib, ey kishi, bu kishi avliyo ekan. Shu farishta maloyikalar shunchalik bu kishini oxirgi manziliga kuzatdi, bir qo'zini Xudoyga Xudoy qilmadi. Aytilgan qo'zi shu soat kundan boshlab o'sib ulg'ayib, chiqqancha vaqt o'tmay ko'rinishi katta semirib, katta qo'shqor bo'lib, kecha aytgan yaqinda aytgan qo'zi munchalik bo'ldi. Buni men bozorga sotaman, bir ikkita uchta qo'z olaman, bitta qo'zini Xudoy qilaman, qolgan qo'yib qo'shaman deb fikr o'zgardi. Shunda qishloqdoshlarimiz bozorga haydagan vaqtda yuqoriroqda Qo'chqorota degan joyimiz bor, do'nglik 500 metr narida. Shu yerga kelganda qoplon bo'lib chiqib, qo'ylarni ichidan holiga qo'ylarga hujum qilib atalgan qo'chqorni qoplon tovga quvib chiqqandan keyin qoplonni ko'rib bari o'zimdan o'zi bo'lib qarasaki odamga ham zarar bermadi qoplon, qo'ylarga ham teginmadi, aynan bo'yinda arqani bor edi. Shu qo'chqorni olib ketdi, men noto'g'ri ish qildim, 4-5 deb borayik o'zini shu vaqtda qurol aslahasini olib, tayog'ini olib, nayza olib, agar qoplon bizga hujum qilsa o'zimizni himoya qilamiz deb 5-6tasi kelsa buloqni boshqa qo'chqor qiblaga qarab qo'shib yotibdi. Qoplon yo'q, baylanmagan holatda shundan Qo'chqorota olgan joyda Qo'chqorota deydi. Bu kishi qoplon bo'lib ko'ringancha Qoplonota. Ismlari Ahmad ibn Soyib Burxoniddin radhiyallohu anhu. Topqon otuvchi toshotar polvonlar bo'lgan. Kelingizlar bahor vaqtlarida yam yashil bo'ladi, hamma yoq chaman bo'lib, ay bahorimiz qutlug' bo'lsin. Yillar xayrli bo'lsin. Ziyoratlaringiz qabul bo'lsin. Друзья, вот посмотрите, как здесь все-таки все сделано по природе правильно. Посмотрите, какие здесь горы. И вот именно здесь, в самом, скажем, глухом уголке, расположено еще одно место паломничества. И обратите внимание, везде есть человек, пусть убеленный сединами в годах, но знающий историю этого места и вот так вот умеющий образно рассказать.
Я присоединюсь к пожеланиям моих коллег-соведущих. Приезжайте сюда, насладитесь тишиной. Можно даже здесь провести полдня. Но весной, как нам сказали, здесь особенно красиво, свежо, все зеленое. Соответственно, я думаю, у вас будет такая возможность, как только закончится зима, весной приехать сюда и найти это место, прийти. Потому что оно называется Бешблок, то есть что означает «пять родников». Возможно, вы попробуете эту целебную воду, и она вам понравится. Я уверен. Это был Жорадгохи Крышджой. Крышджой. Балалигимис каджи? 406 зарабаясы бар. 406 зарабаясы? 300 метрлер аралық масапа. Демек, ота біз құрық кемедік. Әгер білас біне ме, біз барген жайымызды шу сұрты бі кел деген. Өзіміз, ем білемедейді күл, ұрысшасы кеткенді. Ә, ұшаны май құрық. Сұрып кетеміз, мәлі ме? Ұрсат ерсеніңіз. Zomin tumani Jizzax viloyatidagi tuman 1926 yil 29 sentyabrda tashkil etilgan. 1962 yil 24 dekabrda Jizzax tumani bilan birlashtirilgan. 1964 yil 31 dekabrda qayta tuzilgan. Shimolda viloyatning zarbdor, janubiy sharqda Tojikiston Respublikasi bilan chegaradosh. Maydoni 2,187,000 km2. Markazi Zomin shaharchasi. Zomin tumanining shimoliy, markaziy va sharqiy qismi pastekislik, janubiy g'arbiy Adir va tog'lardan iborat. Yer yuzasi shimoldan janubga tomon ko'tarilib boradi. Iqlimi keskin kontinental. Tuman hududidan Toshkent-Samarqand temir yo'li o'tgan. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, Zo'r TV kanalining Sirli O'zbekiston loyihasining aziz muxlislari. Biz nihoyat mana Jizzax viloyatining eng ajoyib go'zal tabiatga boy Zomin tumaniga yetib keldik va hozir biz turgan joy Zomin tumanidagi nafaqat O'zbekistonimizga, Markaziy Osiyoga, balki butun dunyoga mashhur bo'lgan Zomin sanatoriyasidamiz. Biz bir narsani aytib o'tish kerak, Zomin sanatoriyasi haqida gapirganda bu yerdagi archalarning ko'pligi, baland tog'lar, qor va albatta astma kasalligiga uchragan odamlarni bu yerda 10 kun, 12 kun shunchaki nafas olib yotishini o'zi shifobaxs tarzida yoqimli toza mana his qilib turibmiz. Toza havo. O'pkamiz deydi g'alabasi. Oling, oling aziz. Bizdadimi? Mana mashin aynan zomi havosi bo'ladi azizlar. На самом деле, многие задаются вопросом, даже посещая это место ежегодно по несколько раз, почему Зоомин? Откуда такое название, откуда смысл? С древнего перевода это означает ровная поверхность. То же самое название, только синоним, имеет наша гостиница, в которой мы проживаем и еще будем там жить, плато. Это два синонима, но на самом деле Зоомин это горная местность, и не просто горная. Здесь растут реликтовые деревья, тысячелетние, столетние и арчевые. Это тот самый целебный воздух, из-за которого Зоомин считается, внимание, одним из самых целебных мест на Земле. Люди, приезжающие сюда со своими детьми, у которых по каким-то причинам есть дыхательные заболевания, например, бронхиальная астма или просто бронхит, имеют шанс излечиться только из-за того, что гуляют здесь по аллеям и дышат этим воздухом. Это не просто горный воздух, это горный воздух, пропитанный запахом целебных трав. Теперь о том, что же здесь растет. Реликтовые деревья дают тот самый аромат, который мы здесь чувствуем, особенно весной. Сейчас мы находимся здесь в самый пик зимы, но, к сожалению, тех осадков, которые нам обещали, здесь нет. Возможно, даже к счастью. Огромных сугробов мы не наблюдаем, но наши операторы вам покажут. Если одна часть гор заснежена, то ровно другая, которая находится в нескольких сотнях метров, не имеет снежных шапок. Этим и парадоксален данный вид путешествий. Здесь очень много интересного мы познаем. В Зоомине, я открою вам секрет, мы уже не первый раз и в первую нашу поездку мы здесь побывали краткий срок. Были здесь сейчас уже несколько дней. И, конечно же, я сейчас задам вопрос нашему товарищу Азизу, который любезно согласился с нами путешествовать. В разговоре до включения камер ты сравнивал это место с Альпами швейцарскими, и сравнение было в пользу Зоомина. Ты как ты сам чувствуешь вот это сравнение? Альбатта, Хрюштеке, Отебеки, Турайтас, Вой Мехмахонадан, Турки Янамзан, Живот Канамзан, Кичи Кичи Кунки Янамзан, Нафас Олоб, Кайфиат, Ошкачи Кайфиат, Туйхондик, Хамамас,
من بونا سیزم دورس نیزم اما رحمت سلام من منشیلی کی تازه حواله دن نبسوله کشته کی مگندم دورس گازدار بس سلام من برگلیده نه فقط یورت میزد بلکه دنیا که مشهور بگن زامن سنتور است و بیاید که تشریف بیروچه دام آلوچه انسانلر چون توریستلر چون یارتلگه شهر شرایطلر بلند تر شابس بو سرلی ازبکستان لاخس تماشا کلیت کردنیز زور تیوی تلگراله Слушай, кстати, а где Дельшот? Он же с нами должен был быть. Куда он делся? Я кетчу нам рыб землю юртты мы. Тегенге окотлам атты мы. Тегенге мазақ сай окотка юртты мы. Ишлясын дедынды, кетчу курген мухлисдеге тандырып шырамыз дуды. Бар базар кып кеген дынды, базар өчір вардым. Мен гем иш бюрим. Мен гем иш бюрим. Сіз кепті зор иш бар. Бізе білен мәш санатор айлан тоғыр. Bozorlarni tandir siz pishirasiz faqat. Otabek mana shu tog'larga o'xshagan joylarga, Shvetsariyaga borib o'tirmasdan zomin tog'lariga kelishni maslahat bergan bo'lardim. Nafaqat O'zbekiston fuqarolariga, balki butun dunyoda toza havoni muxlisi bo'lgan turistlarga hammasiga aytamiz. Zomin, zomin, zomin. Xurshid aka, oktyabr oyidagi ko'rsatuvlarni ko'rganimda Zomin tumaniga chiqqan deylar. Yana nimaga ko'tarildik? Shunga menga qiziq bo'ldi. Это очень закономерный вопрос. Я и Азизу, и зрителям сейчас объясню. Действительно, мы в дебютную нашу поездку, когда Сырлы Узбекистан сформировался, мне очень жаль, что Атабека не было, я бы хотел тогда с ним приехать, был Дельшот. Мы тогда приехали в октябре, это был совершенно другой сезон. Мы тогда пообещали, что вернемся. Кроме того, в нашем боте, телеграме Сырлы Узб, жители Замина и те, кто об этом месте знают, просили нас, чтобы мы вернулись и опять показали побольше достопримечательностей, что мы и делаем. Вот прямо сейчас, например, мы находимся на территории Заминского санатория, который как раз-таки занимается тем, о чем мы говорили чуть раньше. Вот мы вернулись сюда зачем? Чтобы рассказать вам, что здесь люди имеют шанс просто наслаждаясь целебным воздухом, излечиваться от дыхательных заболеваний. Второе. Данные пейзажи, они уникальны по своей структуре. В мире нет больше таких мест. Есть похожие, но вот таких нет. Цепочка гор, расположенная друг за другом, имеет и землистую основу, и каменную, и миллионы лет. Кстати говоря, согласно археологическим раскопкам, Заамин, первые упоминания о нем в истории – еще были 2000 лет назад. А раскопки говорят о том, что первые люди, которые здесь занимались чем-то осмысленным, были 2500 лет назад. Только тогда формировалось все это. Я уверен, воздух был тогда еще чище. Но сейчас он хуже не стал. Будьте, я же вот когда мы говорим, хвасом гели. Бля, часали не мы были мы гели. У хвану тоза лиги на горе. У табе это гузя лиги на горе. Нам то горе йоз, нам то горе кыш. У хвану бахар, а не горе кус. Еще одна важная вещь, друзья. Программа «Таинственный Узбекистан» на телеканале «Взор ТВ» пропагандирует внутренний и внешний туризм. И, конечно же, мы хотим, чтобы нашу страну за короткий срок узнал весь мир. И это будет, я обещаю. Но есть понятие экотуризма. Так вот, Замин совмещает в себе понятие экотуризм и лечебный туризм, когда люди могут, как туристы, приезжать сюда и заодно подправить свое здоровье, повысить иммунитет и избавиться от дыхательных заболеваний. Поэтому рекомендация нашей программы, если они у вас есть, приезжайте, отдыхайте и лечитесь без лекарств, потому что здесь на очень высоком уровне развита народная медицина. Поскольку здесь растут лечебные травы, сразу упомяну, что нам собирать нельзя. Обычным людям их собирать запрещено. Это делают только компетентные люди, которые занимаются грамотным медицинским знахарством. И после этого, получив от них травы, очень многие люди приходят в себя, оздоравливаются и, конечно же, избавляются и от бронхиальной астмы, и от бронхита. Siz bilan birgalikda shu go'zal zomin tabiatini tomosha qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hormay. Yaxshimisizlar, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, o'tgan bayramlar bilan charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Aktam Shukurovich, biz endi aziz o'zbekistonlik teletomoshabinlarimizga Zo'r TV kanali nafaqat O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonda ham tomosha qilishadi. Shu bizni kanalimizni tomosha qiladigan muxlislarimizga yurtimizdagi, nafaqat yurtimizdagi, dunyodagi eng zo'ri deb aytib o'tdik. Toza havosi bilan, tabiati bilan eng chiroyli sanatoriya Zomin sanatoriyasi haqida bir ma'lumotlar berib, bu yer bilan tanishtirmoqchimiz. O'zbekistonimizda Shvetsariyasi. Otabek, to'g'ri aytasiz. Voy, mehmonxonadan turib kelganimizdan
yotganimizdan kecha kechqurun kelganimizdan nafas olib kayfiyat boshqacha kayfiyatda uyg'ondik hammamiz. Men buni sezdim, to'g'risini aytsam, avvalo rahmat sizlarga bilan mana shu yerga keldim. Toza havolardan nafas olasiz. Qishda kelmagandim, to'g'risi. Gazlar biz sizlar bilan birgalikda nafaqat yurtimizda balki dunyoga mashhur bo'lgan Zomin sanatoriyasi va bu yerga tashrif buyuruvchi, dam oluvchi insonlar uchun, turistlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishamiz. Bu sirli O'zbekiston loyihasi tomosha qilayotganingiz Zo'r TV telekanali. Слушай, кстати, а где Дешот? Он же с нами должен был быть. Куда он делся? Э, кече намир биз билан юрдими? Tekinga ovqatlanyaptimi? Tekinga mazaq sayohatga yuribdimi? Ishlasin dedim-da, kechqurun muxlislarga tandirib chiramiz dedi. Bor bozor qilib kelgandim-da, bozorga tushirib yubordim. Menga ham ish buyuring. Menga ham ish buyuring. Sizga bitta zo'r ish bor. Bizlar bilan mashinatorni aylantiramiz. Chindimda bu. Lekin kechqurun ish bor. Nishon qilgan bozorlarni tandiri siz pishirasiz faqat. Otabek aka, mana shu Shvetsariya tog'lariga o'xshagan joylarga, Shvetsariyaga borib o'tirmasdan Zomin tog'lariga kelishni maslahat bergan bo'lardim. Nafaqat O'zbekiston fuqarolariga, balki butun dunyoda toza havoni muxlisi bo'lgan turistlarga hammasiga aytamiz. Zomin, Zomin, Zomin. Xurshida aka, oktyabr oyidagi ko'rsatuvlarni ko'rganimda Zomin tumaniga chiqqan deylar. Yana nimaga ko'tarildik? Shunga menga qiziq bo'ldi. Это очень закономерный вопрос. Я и Азизу, и зрителям сейчас объясню. Действительно, мы в дебютную нашу поездку, когда Сырлы Узбекистан сформировался, мне очень жаль, что Атабека не было, я бы хотел тогда с ним приехать, был Дильшот. Мы тогда приехали в октябре, это был совершенно другой сезон. Мы тогда пообещали, что вернемся. Кроме того, в нашем боте, телеграме Сырлы Узб, жители Замина и те, кто об этом месте знают, просили нас, чтобы мы вернулись, и опять показали побольше достопримечательностей, что мы и делаем. Вот прямо сейчас, например, мы находимся на территории Зааминского санатория, который как раз-таки занимается тем, о чем мы говорили чуть раньше. Вот мы вернулись сюда зачем? Чтобы рассказать вам, что здесь люди имеют шанс просто, наслаждаясь целебным воздухом, излечиваться от дыхательных заболеваний. Второе. Данные пейзажи, они уникальны по своей структуре. В мире нет больше таких мест. Есть похожие, но вот таких нет. Цепочка гор, расположенная друг за другом, имеет и землистую основу, и каменную, и миллионы лет. Кстати говоря, заболевания и, кстати говоря, аллергии.
Kurtayım ben hakikaten hoz paydasını sezdim. İnşallah. Yarın canım dedi daim Assalamu alaikum. İyi, assalamu alaikum. Harbiyle. Çerçeve yaptılar mı? Yaşlama olsunlar mı? Harbiyle çerçeve. Kanka geldi o hazır. Gidir ayrı terapiye hanamız. Gayi değillerdi. Gayi? Prava koş yürüyüştü mü? Yok yok. Ben şu giyaklar bilen, ben şimdi yaşlı tavuşlar bilen karanlığıyla okulup dem oladı. Asaf sistemiz tinçlenedi. Bütün organizm çerçeken bu sefer çerçekleri çıkıp demeler. Hut bile hazır. Ya şu kurtuluyor yani, yaman şuna gelip bana hut düşünsün gerekir kendimizde hazır. Bin barızdır biz otağa geldiğimiz için. Итак, друзья, что это такое? ГАИ, пусть вас не будет заблуждение данная аббревиатура, гидроаэротерапия. Дело в том, что здесь сочетается сразу несколько видов терапии, то есть ароматерапия на травах. Я как зашел, сразу почувствовал, что данный звук воды и вот эта влага, которая распространяется, дает возможность дышать настоем целебного воздуха, и при этом здесь, друзья, это самое интересное, вот этот шум воды успокаивает людей, и приблизительно через полчаса люди испытывают дремоту и могут прямо в сидячем состоянии заснуть. Это означает, что успокаивается и нервная система, и оздоравливается организм, потому что данная фитотерапия имеет свои свойства положительные на высочайшем уровне. Следует попробовать. Албетте келиб, мана шундай ажойиб хоналарда ўтириб, мияни тинчлантириб, даволаниб, дам олиши фойдаси жуда ҳам катта. Тўғрими? Ҳаракат қилинг. Чарчамаңлар, соғ бўлинглар. Саломат бўлинглар, раҳмат. Hozir bizni ko'rganlar o'ylashuvki qanaqadir dekorativni g'or ichida bo'lib turib olib, hozir syomka qiladi yoki kino oladi, yoki rasmga tushishga keldi deb o'ylashligi mumkin. Bu hech qanaqa dekorativni g'or emas. Bu Zomin sanatoriyasining tuz g'ori hisoblanadi va aynan mana shu yerda odamlar har xil astma, shunga o'xshagan bronxit kasalliklari va boshqa kasalliklarni aynan davolovchi tuzlar, mayda kukunli tuzlar yordamida shu yerda o'tirib davolanishadi. Endi men doktor emas, men to'g'risini aytsam, to'liqroq ma'lumotni bosh vrachimiz beradi hozir bizga. Bu tuz g'ori haqida to'liq ma'lumot bersangiz. Bu gala terapiya deyilib, tuz g'ori mana shu tuzni isitilib, quritilgandan keyin yaxshilab maydalanib, keyin mayda shaklga keltirib, keyin purkaladi. Purkalgandan keyin bu yerda o'tirgan odamlar nafas yo'llari orqali bronxlargacha yetib boradi, shilliq pardalardan keyin o'sha yerda so'rilib u yerdagi patologik jarayonlarni yo'qotadi. Allergik rinitlar, bronxitlar, allergik kasalliklar hammasi birga bir yo'q bo'ladi bu narsa. Bu yerdan chiqqandan keyin tashqarida shunaqangi klimat borki, shunaqangi toza havo bor, ikkovi birgalikda 200% yaxshi. Соляная пещера как понятие придумано природой, потому что есть, допустим, скалистые берега, и когда там вы находите пещеру, она покрыта сталактитами. Врачи и ученые поняли, что если соляную пещеру сделать искусственной в любой лечебнице и через определенные жерла посылать сюда измельченную лечебную соль, сухую, то находящиеся здесь люди, нуждающиеся в лечении, получат это все в слизистые носа, носоглотки, и таким образом происходит постепенное излечение. Такое лечение принимается курсами. За один раз, конечно же, оздоровления ожидать не следует, но в одежде здесь находиться не принято, пока нам не включили эту соль. Здесь принято находиться в простынях и желательно находиться в сидячем положении, таким образом вдыхать эту соль. Это безопасно, и я больше скажу, оздоравливается практически вся слизистая носоглотки, и такие болезни, как ларингит, фарингит, аллергия, ринит, все это бронхит. Уходит, бронхит тоже, все это уходит в прошлое небытие. Это и называется лечение не медикаментозное, а народное. Это данное лечение способствует тому, чтобы человек оздоравливался без напряжения других органов, которые получаются от таблеток обычно. Соответственно, люди, которые страдают подобными заболеваниями, должны иметь в виду соляная пещера. Это тоже путь к здоровому образу жизни. Слушайте, меня добавил доктор. Мара, что тузник?
sharoitni uyda uy sharoitida qilsa bo'ladimi? Uy sharoitida ham qilsa bo'ladi, faqatgina shu apparaturalar mana shunaqa sharoitlar. Lekin mana shu tuzlarni bizni uyda ishlatadigan tuzimizdan. Yo'q, uyda ishlatadigan tuzimiz mana orqangizda turibdi mana tomoshabinlarimizga tushuntirib. Mana bunaqa tuz bu. Mana. Demak, bunaqa tuzdagi osh tuzdan qolib o'tirmanglar. Osh tuzni qirni bildirishni bir o'zim uchun lozim deb topdim. Uy sharoitida qilib o'tirmanglar, sababiki bu osh tuzi emas, to'g'rimi? Birinchidan. Ha, ikkinchidan bidaqa klimat. На нас уже сыпется вот эта вот соль, мы становимся белыми. Но прежде чем мы покинем это оздоровительное место, я всего лишь добавлю то, что нам сказал главврач этого санатория. Вдыхая эту соль, а потом выходя туда и вдыхая воздух, друзья мои, получается оптимальный удар организму, положительный удар. То есть воздух и данная соль, и вы излечиваетесь в кратчайшие сроки. Подышать за минским воздухом после соляной пещеры нужно обязательно. И арчалардан чыккан эфир. Да, и эфирные масла, которые распространяются в воздухе от арчевых деревьев, тоже способ излечения. Итак, возвращаясь к мысли о швейцарских Альпах, друзья мои, да, у нас в голове эта метаморфоза не проходит. Мы сравниваем швейцарские Альпы с горами Заамина и сравнение в пользу Заамина. Не потому, что мы патриоты своей страны, а потому, что мы сами можем прочувствовать всю целебность данного воздуха, во-первых. Во-вторых, те условия, которые здесь созданы. И самое главное то, что доступность данного метода лечения, она абсолютно для всех граждан Узбекистана. Ну и самое главное, мы сейчас находимся на большой вершине. Позади нас комплекс «Мать и дитя», о котором я упоминал. Именно туда могут приехать матери со своими маленькими детьми, даже грудными младенцами, чтобы излечиваться. Мы стоим рядом с водопадом искусственным, который сейчас не работает, но весной обязательно увидите, как здесь красиво. И самое главное, позади нас есть лыжная трасса, по которой вы поднимаетесь. И это как раз-таки спортивный туризм, который тоже здесь присутствует и который тоже могут изведать все те, кто приезжают сюда отдыхать. Канатная дорога, кстати, тоже. Это называется фуникулер. Демек, азда көргеніңіздегі хама шаршараетлер етерлі. Зомин санаториясында ажайып тоқ спортман шуғыланыш үшін мақсус канатный дорогалар орнатылген. Албатта, бұлардан дамалушыларымыз келіп, фойданышлары мүмкін болады. Оташ, азыз. Давай. Окей. Знаете, о чем я сейчас подумал? Такая философская мысль, я думаю, что вы согласитесь с ней. Когда создатель выбирал землю на планете лучшую, он ее отдал нам. Правильно? Да. Правильно? Вот приедете сюда и убедитесь в моих словах. Приезжайте. Заамин. Спасибо. Приезжайте. Да, лечитесь, отдыхайте. Здесь отлично. Albatta, hozir azram etib professional tog' chang'i sporti ustalaridek chang'ida chiqib ketyaptilar. Biz esa shu yoshligimizdan qolgan professional tarzda tog' chang'i sport ustasi bo'lib chiqamiz. Jonvorchi! Ayyala! Bu esa haqiqiy bolalikka qaytib, maza, maqsad. Eplab olmaydi. Operatorlarimizdan tashqaridan bebahra olishmasin. Где бы мы ни находились, у нас появилась такая добрая традиция. Мы оставляем добрый след о нашем канале и о нашем проекте. Поэтому здесь, на вот этом вот вестибюльной двери нашего санатория, где мы только что побывали, мы оставим логотип нашего телеканала с золотыми буквами ЗОР. И я хочу пожелать нашему новому другу, главному врачу этого санатория, Канаке, чтобы вы развивались, чтобы у вас было огромное количество людей, которые с благодарностью к вам отнесутся, скажут спасибо за лечение,
поблагодарят вас и так далее. На лацкан халата я прикреплю наш логотип, а Атабек пока будет разбираться с буквами ЗОР на стекле. Это вам на память от нашего канала. Сау болин, саламат болин. Атабек, армиша хардан сау болин. Mana shu xalqimizning sog'ligini o'ylab, shu yurtdoshlarimizning sog'ligini o'ylab, tinib tinchimasdan faoliyat yuritib ishlayotsizlar. Mana shu ishingizga hech qachon ko'z tegmasin. Hamisha har doim shu zomin sanatoriyasiga tashrif buyurgan insonlar o'zlarini qiynagan dardlaridan forig' bo'lib, shu zomin sanatoriyasini, zomin tog'larini chiroyliligidan, go'zalligidan bahramand bo'lib, yana kelaman deb, bu yerdagi muhitdan maza qilib yana kelaman deb ketishga hammaga nasib qilsin. Kelganda ham faqat shunchaki dam olishga kelsin, hech kim hech qanaqa kasallik bezovta qilmasin deb qolamiz. Endi shu bizni xushtagan aytib o'tganlaridek bitta odatimiz bor, kelgan joyimizga Mizdes Billi deb yozib ketishadi. Endi biz yozib ketmaymiz, biz Zo'r TV kanali xodimlari shu yerda bo'lganmiz degan ma'noda shu Zo'r TV logotipini hamma kiradigan shu eshiklarga yopishtirib ketamiz endi. Aziz do'stlar, tomosha qilayotganingiz Zo'r TV kanali va bu Sirli O'zbekiston loyihasi. Biz Sirli O'zbekiston loyihasi bo'ylab Zomin tumanidagi Zomin sanatoriyasiga qilgan sayohatimizni buguncha yakunlaymiz. Yurtimizdagi eng zo'r kanal Zo'r TV kanalida Sirli O'zbekiston loyihasini tomosha qilishda davom eting. Наше путешествие по санаторию Замин завершается, но мы продолжаем ездить по Замину, смотреть на его достопримечательности и показывать вам. Я хочу пожелать всем, кто, возможно, страдает какими-то дыхательными заболеваниями, приехать сюда, отдохнуть, полечиться, подышать и уехать отсюда с хорошими впечатлениями. Я благодарю вас. Сау болин, дуаем. А мы не двигаемся. Сау болин, яшида горжелик. Сау болин, рахмат, рахмат. Хаэр. Таксилер бар, такси, такси! Нью-Йорк неш километр? Нью-Йорк мы? Нью-Йорк мәш тарапта болып 15 000 км.